Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. В Польше по подозрению в контрабанде людей задержана группа граждан Туркменистана. Об этом сообщает польская пограничная служба на своей странице в Facebook. Некоторые подозреваемые были задержаны в городе Замостц, остальные в других местах. Группа действовала разрозненно. Всего в нее, по версии следствия, входило 15 человек, и все исключительно граждане Туркменистана. Транспортировка мигрантов проходила через Беларусь. Сначала люди, желающие нелегально выбраться в Евросоюз, прилетали самолетами непосредственно в Беларусь или в Россию, а затем их на машинах доставляли к польской границе. Они перебирались через кордон тайными тропами, а на польской территории их встречали другие члены банды. Нелегалов через Польшу везли на машинах в Германию и другие страны Западной Европы. Членов преступной группировки ожидает лишение свободы сроком до 12 лет, ведется следствие. Ранее источники Turkmen News уже сообщали о массовом участии туркменов в контрабанде людей в Беларуси. В распоряжении редакции оказалась копия письма заместителя министра образования Беларуси Александра Бахановича, направленного в белорусские вузы в сентябре прошлого года. Замминистра предупредил руководство учебных заведений, что студенты из Туркменистана стали часто подрабатывать тем, что переводят через границу граждан стран Ближнего Востока. Польша недавно укрепила границу с Беларусью, выстроив стену. Но контрабандисты делают под стеной подкопы. Источники Turkmen News сообщали, что студенты в Беларуси получают за один рейс до границы 3-4 тысячи долларов. Эти деньги платит некий этнический курд. Как писал Баханович, несколько граждан Туркменистана тогда были задержаны с поличным и приговорены белорусским судом к срокам от 3 до 4,5 лет лишения свободы, а некоторых из них просто оштрафовали и депортировали. После начала войны в Украине сотни граждан Туркменистана выехали оттуда вместе с беженцами в страны Западной Европы. Впоследствии часть вернулась в Туркменистан вывозными рейсами, а другие выехали в третьи страны, например, в Турцию. Однако в странах ЕС до сих пор остаются сотни туркменов, которые не желают возвращаться на родину. Некоторые из них обратились за политическим убежищем в Германии, Нидерландах и других странах. У вас есть интересная новость, и вы хотите ею поделиться? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем вам полную анонимность.